Творческие встречи на берегах Байкала. Ветер над морем. Ветер над морем, буйствуя, кружит, волны вздымает, гонит и вьюжит, гребни ласкает на каждой волне, ил поднимает клубами на дне, море волнами громко клокочет, сильному ветру сказать что-то хочет, просит его: успокой ты волну, шторм с ураганом совсем ни к чему. Глянуло солнце, и ветер затих, волны спокойны опять для двоих, гладь согревает морской теплый бриз, вновь корабли совершают круиз. Море трепещет под дном кораблей, с ветром танцует, кружится быстрей. В светлом просторе идут корабли, носят влюбленных на волнах любви. Голоустная. Стихи и видеосюжет Елены Морозовой с берегов священного Байкала.